Я не пожалела 359 рублей, купила маски медицинские в Дикси, 10 штук. Читаем. Маска трехслойная, не медицинская. Маска гигиеническая не является медицинской защитной маской и не является хирургической маской. Не стерильна. Маска предназначена для защиты от пыли, тумана, ветра, пыльцы. Друзья, я всех приветствую. Сегодня у нас с вами немного необычный формат общения, непривычный для моего канала, но это обусловлено тем, что я хочу познакомить вас с замечательной женщиной, с которой я познакомилась, когда прочла в интернете ее историю. И эта история меня поразила, это слабо сказать, конечно, до глубины души. И, как вы, наверное, догадываетесь по тематике роликов на моем канале, что эта история связана, да, вот с тем, что происходит у нас сейчас в стране. Связана она с пресловутыми масками, с масочным режимом. Вот я хочу, чтобы сейчас Екатерина все-таки вам сама рассказала, что же с ней такого произошло. Екатерина, вам слово. Здравствуйте, Аня. Здравствуйте, все зрители. Очень приятно, что Аня меня пригласила. Я на самом деле первый раз даю такое живое видеоинтервью. Один раз я только давала в печатном издании девушке, но наконец-то я решила. Меня зовут Екатерина, и меня обвиняют, вернее уже обвинили по статье 207.1 УК РФ о распространении заведомо ложной информации во время коронавирусной инфекции. Дело в том, что 9 мая, этот день такой был знаменательный, его не забудешь, я пошла в магазин, ближайший возле моего дома, за продуктами. В прикассовой зоне я увидела маски по очень неадекватной цене, там 359 рублей. Меня это, конечно, возмутило до глубины души. И все мы знаем, что 12 числа висела такая дата, как гильотина, что без масок нас больше не будут пускать в магазин. И во всех аптеках маски, соответственно, пропали. И появились вот такие маски китайского производства в супермаркетах. Я не то чтобы специально искала какую-то информацию по поводу этих масок, но все мы сидим в соцсетях, в Инстаграм, в ТикТок, в Фейсбук. И мне периодически попадалась информация, что вот в Россию были поставки гуманитарной помощи масок, и сейчас они появились на прилавках наших супермаркетов. Когда я увидела эти маски, соответственно, на них стояли китайские иероглифы, было все написано, это цена. Бабушки стояли, возмущались, я решила их купить. Ну, думаю, я должна это приобрести, чтобы просто мужу показать, знакомым. И когда я вышла из магазина, у меня зазвонил телефон, я с кем-то пообщалась, и было настолько спонтанное решение заснять эти маски и выложить. Это было действительно эмоциональное решение. И меня больше это сподвигла именно аннотация к маске, где было указано, что маска не медицинская, не стерильная, защищает от ветра, пыли, пыльцы и тумана. Так как до этого я никаких масок вообще в руках не держала, для меня это было открытие. Я записала 40-секундный ролик, причем даже не показывая своего лица, просто держала упаковку масок, прокомментировала. И в самом начале я сказала, что мало того, что это гуманитарная помощь, которую не имеют права продавать. Это, конечно, была моя фатальная ошибка. Именно из-за нее, я так понимаю, все закрутилось. Я выложила ролик в ТикТок, причем я не блогер, у меня не было там никаких до этого... Ну, подписчиков, понятно. Да, ни подписчиков, ничего. У меня было 2 ролика с моими котиками, и, собственно, я не вела никакой деятельности. И алгоритмы ТикТок, я не знаю, каким образом выстроены, они, в общем, на орбиту куда-то запустили мой ролик, и он стал набирать просмотры просто с какой-то скоростью света. Наверное, уже в первый день было около 1000 просмотров. Это для меня вообще было шоком. Я не понимала, что происходит. Люди что-то писали, я кому-то успевала отвечать. Потом я уже поняла, что это невозможно. Ролик все больше и больше набирал просмотров. И 15 числа, 15 мая ко мне в дверь постучали. Ко мне пришли 2 оперативника из органов МВД с просьбой объяснить, я ли это, мой ли это ролик. И вообще, откуда такая у меня информация. Я с ними побеседовала в подъезде, объяснив, что в интернете я прочитала, что я видела, что эти маски. Они говорят, нет, это не так. Я говорю, хорошо.
Что мне делать? Не удалить этот видеоролик? Нет, не нужно. Напишите объяснительную, и все. Я говорю, ничего не будет? Ничего не будет, сказали мне. Прошло еще 4 дня. Ролик уже посмотрело порядка 600 тысяч человек. Это только в ТикТок. Я понимаю, что его скачивали люди на различные ресурсы, там и в YouTube, и везде распространяли. 19 мая ко мне не то что постучали в дверь, я думала, мне выламывают дверь. Ко мне пришли с обыском. 5 следователей со всей России они собрали. Ну, еще, соответственно, понятые. В общем, стояла толпа около двери, я не понимала вообще, что происходит. У меня дома дети, они ко мне вламываются в квартиру, тычут мне постановлением Басманного суда. И я в шоке, я говорю, давайте я выйду к вам также в подъезд, мы пообщаемся. Нет, все, обыск вообще. Я умоляю выпустить хотя бы детей к соседке. Дети в шоке. Они выгоняют моего супруга, собственника жилья, из квартиры. И все мы умещаемся здесь у меня на кухне, на 8 квадратных метрах, это толпа. И начинается перекрестный допрос. У меня начинают изымать всю мою технику, ходить по квартире, где у тебя что еще, показывай, рассказывай, выкладывай. Где-то порядка 3 часов, наверное, мы просидели здесь. Они там скрывали все мои браузеры, все это проверяли, упаковывали. Я, конечно, в какие-то моменты сопротивлялась. Ты остаешься один на один с непонятной ситуацией. Да, это на стрессе, и ты вообще не знаешь, как себя вести и что будет дальше. Ну, в итоге, когда эти все формальности закончились, что-то я там подписывала, очень был у них логичный вопрос: у вас будет адвокат? Я говорю, а как я даже могу это узнать? У меня нет способов связи ни с кем, с миром я отрезана. Как я могу узнать, будет у меня адвокат или нет? Говорит, собирайтесь, поедем в Следственный комитет. Я надеялась, что все, сейчас уеду. Нет, меня под белые рученьки и повезли в Следственный комитет к главному следователю. Мой муж успел подойти и поехал следом. В это время он всю дорогу пытался найти адвоката для меня. Это я уже узнала после, естественно. Меня привезли в Следственный комитет. Тут же на меня налетел оператор с камерой GVC. Как меня ведут, это потом все выкладывали в новостях, как преступницу века. Наконец-то я задержана. Когда я задала вопрос, кто меня снимает и что происходит, мне сказали, это так, наш местный ТикТок. Будешь знать. Я пришла к следователю, меня ему представили. В принципе, все было достаточно вежливо. Но ты не знаешь, можно отвечать, нельзя отвечать. Тебе вроде говорят, мы вас не допрашиваем, но вопросы мы зададим. Говорит, сейчас приедет ваш адвокат. Мы прождали еще около часа. Оказывается, супруг у меня нашел адвоката, который согласился экстренно приехать. Андрей Андреевич пришел, и по 51-й статье, собственно, он меня забрал оттуда. Утром нам сказали явиться, и все это закрутилось. Это такая предыстория, скажем, произошла. Да. Дальше было практически 2 месяца длилось следствие. И потом дело передали в суд все-таки. Судились мы тоже порядка 1,5 месяцев. Было, наверное, 7 процессов, начиная с предварительного слушания, о котором мы просили. В итоге 16 сентября Нагатинский районный суд меня приговорил к 120 часам исправительных работ, обвинив меня, собственно, по 207.1 за распространение заведомо ложной информации, за дискредитацию власти, за угрозу жизни гражданам. В общем, еще много чего интересного мне. Понятно. Екатерина, скажите, есть сейчас возможность, у вас об этой истории рассказать? Я так понимаю, раньше у вас такой возможности не было, верно? Да, смотрите, как получилось. Как только они меня выложили в новостях и по всем новостным пабликам, и ВКонтакте, и не знаю где еще, на Медузах, на Эхо Москвы, мне в этот же день начали названивать всевозможные репортеры,
адвокаты, телефон разрывался, и вообще, где люди берут мой номер тоже, да, вот так интересно всегда. Да, очень интересно. И мне многие советовали прямо поднять бучу, да, звать всех, говорить, кричать, но на следующее утро, когда мы приехали в Следственный комитет, нас тут же с адвокатом попросили подписать подписку о неразглашении, что мы не имеем права с ним ничего о ходе следствия говорить. Поэтому я всем отказала. И, как правильно сказал мой адвокат, ты сейчас успокойся, у кого останется интерес, тот человек к тебе и придет. Как бы тому ты и расскажешь, в принципе. А все ненужные отвалятся. Ну, вот. Потом они приезжали на одно слушание, приезжали репортеры там с России, с Первого канала. Но они были очень расстроены, потому что судья не пришла, слушание не состоялось. Нечего жести не получилось. Жести не было, да. Понятно. В принципе, репортаж не получился. Поэтому, я думаю, этого нигде не показали, когда мы уже на улице с адвокатом дали комментарии свои. Ну, собственно, все. Только потом, после приговора, мне уже оглашения стали тоже звонить. Ну, в основном мне звонили адвокаты, хотели вот узнать подробности, как же меня смогли обвинить. Всем людям, которые в юриспруденции, было очень это интересно, потому что все понимали, что... Но вот все-таки интересно, Екатерина, давайте раскроем, да, немного карты. Как же все-таки вас смогли обвинить и как вы выстраивали линию защиты? Ведь, я так понимаю, вы же с обвинением не согласны с распространением заведомо ложной информации, да? Да, чуть конечно. Поподробнее об этом моменте давайте. Да, вину я не признаю. Я не понимаю, в чем я должна сознаться. Да? Мне предлагали и досудебное решение, что если я еще на стадии следствия признаю вину, что я отделываю штрафом. На суде мне предлагали признать вину, также отделаться штрафом. Но я бы, наверное, призналась, если бы я понимала, в чем я должна признаться. Линия защиты у нас выстроена была на том, что вся эта информация была до меня. То есть не я это придумала. И даже в комментарии, поправьте, если я ошибаюсь, Крашенинников, да? Крашенинников, депутат. Да, даже он говорит о том, что человек должен знать, что он распространяет заведомо ложную информацию. Да. Ну, это можно такую параллель, я не знаю, провести там с терроризмом, да, что я знаю, что нет бомбы, но звоню и говорю, что бомба, да. Ну, да. А по сути, то есть террорист я, выходит в их глазах. Ну вот тогда расскажите, где вы эту информацию узнали по поводу масок, да? Вы же были убеждены в том, что она не ложная, значит, вы где-то ее почерпнули до того, как пошли в магазин, правильно? Да, ну причем я не то, что я говорю, что я это искала нарочно, да, это когда ты листаешь все новостные, ну, там, понятно. Инстаграм, да, тебе раз ролик попался, два ролик попался, в ТикТок, девушки, там очень многие блогеры, причем рассказывали об этом, показывали в магазинах, и у меня самая такая запоминающаяся была эта статья депутата Курского городского собрания, что он аналогичные маски, ну, я думаю, ну раз депутат об этом сказал, ну, наверное, это уже... Ему-то точно за это было бы по шапке, да, если бы... А они опирались на то, что у меня не было запросов в Google по поводу этих статей. То есть то, что в соцсетях не нужно вбивать запрос тебе новостная лента, но то, что ты смотришь, тот контент тебе и попадается, да, это никого не волнует. Что я могла телефоном даже супруга воспользоваться, я не знаю, у соседа посмотреть. Нет, нет у тебя в Яндекс.Гугле запроса, значит, ты этого не смотрела и не знала. Логика, ну, железная. Мы предоставляли все нотариально заверенные этого сайта Курского городского собрания. Мы предоставляли заверенные видеоролики, которые были за 2 недели до меня выпущены. То есть это еще нужно было постараться найти нотариуса, который все это заверит. В Москве очень мало, оказывается, компаний, которые будут заверять даже там с ТикТоком. Вообще все глаза округляли, как ролики в ТикТоке заверять. Очень такие нюансы, там дату не видно. Ну, в общем, пришлось постараться на самом деле. Также мы делали упор, что данные маски не являются СИЗом.
по ГОСТу они не принадлежат к СИС, да, то есть они не уберегают. И что моя основная информация и подача была именно об аннотации этой маски. То есть я хотела донести людям эту информацию, что маска не стерильная, маска от ветра, пыли, пыльцы и туман. Ребята, о каком коронавирусе может быть идти речь, да? Ну, никого в суде это не волновало. Мы судим вас, и все. Следователи установили распространителя фейка о продаже защитных масок из китайской гуманитарной помощи в российской столице. Возбуждено уголовное дело по статье «Распространение заведомо ложной информации». Женщине грозит штраф от 300 до 700 тысяч рублей, обязательные или исправительные работы, либо ограничение свободы на срок до 3 лет. И вот комментарий официального представителя Следственного комитета Светланы Петренко. В ходе совместных мероприятий, проведенных следователями и оперативными сотрудниками, установлена личность подозреваемой. Это 38-летняя жительница города Москвы, которая занимается предпринимательской деятельностью. Во время следственного действия подозреваемая подтвердила факт размещения вышеуказанного видеоролика в социальных сетях, который впоследствии был просмотрен большим количеством пользователей. Фигурант уголовного дела доставлена в Следственный комитет и допрошена по обстоятельствам произошедшего. В ближайшее время ей будет предъявлено обвинение. Ну, то есть основное внимание их было заострено на том, что это якобы гуманитарная помощь, я правильно понимаю? Конечно, но только поэтому можно было пришить статью, потому что против аннотации не попрешь, она напечатана, да. Вот. Гуманитарная, скорее всего, именно в этом магазине действительно была не гуманитарная помощь, потому что все документы предоставили, и поставщики, и магазин, и все накладные, и импортеры. Все они, естественно, были свидетелями против меня. Всех их вызывали также. Понятно. Вот. Скажите, а на какой вообще стадии сейчас находится судебный процесс? Я так понимаю, тяжбы еще не завершены для вас, да? На районный суд меня обвинил. Мы, естественно, подали апелляционную жалобу в Мосгорсуд. Она была зарегистрирована еще, наверное, 20 сентября. То есть прошло уже более 2 месяцев. И тишина. Я не знаю, насколько они затянут этот процесс. Говорят, сроки не ограничены. То есть пока неизвестно, да, чем может закончиться эта история. Понятно. Возможно, хотят переждать. Я не знаю, что у них на уме, к сожалению. Но информация, которая доходила, такая инсайдерская, что обвинят меня по-любому. На стадии, по крайней мере, районного суда, что бы мы ни делали, обвинение будет вынесено. Понятно. То есть наступили на больную мозоль, так получилось? Получается, да, на чью-то больную мозоль. Да. В каком плане она была больной? В первой части информации или второй? Это интересный вопрос. Да, мне бы тоже было интересно это узнать. Екатерина, скажите, а вот вы слышали вообще вот о подобных таких резонансных случаях, которые произошли с вами? Или вам такие случаи неизвестны? Мы знаем, что в Москве по моей статье идет 5 аналогичных дел, и все они тоже находятся в стадии апелляции. Самое громкое я слышала про молодого человека, только из Южно-Сахалинска, если я не ошибаюсь, где он видео снимал из самолета, что все без масок, и маски надевали только на пересадку, когда снимали видеокамеры. И за это я видела этот ролик. Да, за это его привлекли по этой же статье, да. Не знаю, чем у него дело закончилось. Ну, это было первое, по-моему, дело. А в Москве 5 дел. Я, честно, не вдавалась. Кроме и тоже все связаны с масками, я правильно понимаю? Нет. У одной девушки было по поводу морга. Кого-то там выносили, заносили. Что-то она засняла. Остальные, к сожалению, не знаю. Но маски, видимо, меня одну взяли. Ну правильно. То есть, зачем по одному делу, да, там нескольких человек, когда можно так щупальца... Можно собрать коллекцию, да, как говорится, да? Разнообразить. Да.
Скажите, Екатерина, а как вот вообще вся эта история на вашей жизни сказалась, да? Вот вы могли бы оценить, как вообще, какие события она в вашу жизнь привнесла, вот эта история? Жалеете вы вообще, что с вами это произошло? Ой, ну это очень сложный вопрос. Не знаю, наверное, я не жалею. Ну, бессмысленно жалеть уже о сделанном, да, о произошедшем. Не скажу, что я этим наслаждаюсь, не скажу, что я получаю от этого удовольствие, но оно есть, оно сделало меня сильнее, оно, может быть, сделало меня умнее. Оно привлекло в мою жизнь несколько интересных людей, наградило меня таким бесценным опытом. Не каждого человека в жизни судят, тем не менее. Согласна. Пережить такое. Ну, конечно, седину в моих волосах. Ну и я узнала, что такое панические атаки, конечно. Когда это только произошло, и ты не знаешь, что будет дальше, ты не можешь спать, у тебя выпрыгивает сердце из груди. Ну, первые дни было очень страшно, и спасибо моему адвокату, только вот он умудрялся как-то так сказать, что чуть-чуть успокаивалась. Ну, потом все более-менее стабилизировалось. Мы решили просто бороться, во что бы то ни стало. Ну, конечно, это материальные потери, это моя техника, которая была, в принципе, не дешевая, это вся была продукция Apple. То есть это все забрали безвозвратно? Нет, да? Судья постановила мне это все вернуть, но только как приговор вступит в силу. То есть, если бы мы не подали апелляцию, мне бы технику вернули, я бы пошла отрабатывать 120 часов, не знаю, что там, нести улицы, без понятия. Но так как пока будет длиться очередное дело, технику мне никто не вернет. Ну, это услуги адвоката, которые тоже не дешевые, это услуги нотариусов, которые не дешевые. Ну, плюс прокурор хотела тоже 500 тысяч. Но судья решила убрать этот пункт и заменить исправительными работами. 500 тысяч штрафа с вас хотели взять, правильно? Да, 500 тысяч рублей. Штраф присудить. Да. Ну, потому что статья подразумевает собой наказание, да, 300-700 тысяч рублей штраф, до 360 часов исправительных работ и условный срок 2 года. Прокурор, мы до последнего заседания не знали, что хочет прокурор, и только на последнем слушании она сказала, что она хочет 500 тысяч. Но судья была милостлива, скажем так. И самое главное условие, что даже если и Мосгорсуд меня обвинит, они не имеют права увеличить приговор. То есть 120 часов, по сути, то так и останутся на мне. Ну, то есть или в сторону смягчения, или то, что уже или, есть. Да, то ли то, что уже есть. Это я лично уточняла у судьи уже после оглашения приговора. Что она сказала, не переживай. Пожелала, чтобы все закончилось для меня хорошо. Хотя бы так. Екатерина, еще скажите, а вот как вообще суд относился вот к тем доказательствам, да, которые вы им предъявляли в качестве вот того, чтобы доказать свою невиновность, вот эти бумаги нотариально заверенные, как вы говорите? То есть вообще они не рассматривались судом? Нет, судья их принимала. Принимала. Да, прокурор просил отклонить, естественно, но судья их в дело внесла. Но они опираются на то, что нас не волнуют другие люди. То есть мы судим вас. Мы не хотим рассматривать никого другого, только в рамках вашего дела. То есть это, для меня логики вообще нет. То есть если статья подразумевает заведомо ложную информацию, а мы опровергаем, что для меня это заведомо ложная информация, вот этими документами, этими видеороликами, статьями, они это не рассматривают, но это очень странно. И с их точки зрения им нужно доказать, что эта информация для меня была, не ложной, да, что я знала, что эти маски не из гуманитарной помощи, я специально сказала, но не было никакого доказательства. То есть странно, что они основываются только, вот как вы говорите, на поиске Google, ведь информацию действительно сейчас можно подчеркнуть откуда угодно. Интересно, почему такой акцент делается? Они прекрасно понимают это.
Это их работа, я, с одной стороны, Это прекрасно действительно. понимаю, да, они будут Да. делать свою работу, мы будем делать Понятно. свою работу. Тут все понятно. Условно, если, ну, суд как работает? Без бумажки ты букашка, да? Я скажу, я вот в телефоне мужа видела. Скажут, окей, принесите, да, скриншоты, распечатки с телефона мужа. А ты этого там не сделаешь. Или я там со своего видела там, в Инстаграм. А никак историю не просмотришь, там, ТикТока, что ты видел, да, инстаграмную ленту, ты не Ну, да. истории никакой не сохраняется, если ты там только в избранное не Зацепиться не добавишь. за что, да. Да. Согласна. Но это им на руку, с одной стороны. Скажите, а вот этот ваш ролик, его вообще можно сейчас найти? Вот я так понимаю, он стал запрещенным, его удалили с ресурсов, или что с этим роликом произошло? Я, честно, не знаю, я только вам тогда искала, где ссылку найти. Ну, я нашла. Да, я там нашла, да. на одном из сайтов, не будем говорить где, да. Мгм. Ну, я думаю, постараться можно найти, конечно. Вот. У меня было еще на Фейсбуке. На Фейсбуке, ну, у меня просто друзья посмотрели, прокомментировали, и я эту запись закрыла, сделала приватную. Хотя они мне там и Фейсбук тоже пришили, что везде это все было, и на Фейсбуке огромное количество просмотров, хотя это совершенно неправда. Там буквально 10 человек посмотрело. А так, да, очень забавно, что, оказывается, это влекло угрозу для жизни населения. А вот интересно, вот этот момент с угрозой для жизни, я в последнее время очень часто слышу, да, и в магазинах голословно, можно так сказать, предъявляют людям такое обвинение, что вы заразны, вы представляете угрозу для жизни, ну, допустим, да, вот касательно масок. Вот интересно, какие доказательства в суде вы слышали для подобного утверждения были предъявлены со стороны обвинения к вам? Что это представляло угрозу. А в какой мере или степени? Это как-то доказывалось? Нет, причем мы также делали упор, что ни одной жалобы от населения не поступило, да, ну то есть, опять же говорю, да, суд — это документы. Где доказательства ваши, что это повлекло чью-то смерть, болезнь, жалобу даже от этого же магазина, то есть не поступила жалоба, понимаете, на меня. И естественно, эти их слова голословны, абсолютно голословны, а мы все априори стали заразными людьми, да. Ну, то есть я так понимаю, что ваша сторона защиты, которая предоставляла доказательства, в том числе и нотариально заверенные, это не было рассмотрено. А голословное обвинение в ваш адрес доказательств никаких не требует. Да, да, ну, это называется домыслы, обвинения, выстроенные на домыслах просто. И я думаю, судья это прекрасно понимала, но у нее не было выбора. Все, что она могла сделать, это вынести мне самый минимальный приговор, который она могла себе позволить. Не обвинить меня, это было не в ее компетенции просто. Но это мое частное мнение, может быть, я не права. Я теперь говорю всегда так, что это только мое мнение. Правильно. Но все мы имеем право на личное мнение. Да, я ничего не утверждаю, я просто так считаю, да. Конечно. Это у нас мастер в этом Никита Сергеевич Михалков, да. Ну, к слову о том, что кому-то можно все говорить, просто сказав, это мое мнение. А кому-то нельзя. Если что, мы геологи, он говорит. В конце каждой своей передачи. И еще, Екатерина, вот у меня один вопрос остался. Вот после всей этой истории ощущаете ли вы поддержку? Появилось ли в вашей жизни больше людей, вот, которые вас поддерживают именно? Или вы заметили тех, кто, например, также выдвигал какие-то обвинения в ваш адрес? Или все-таки было больше людей, которые говорили слова поддержки вам? Ну, конечно, больше слова поддержки. Ни одного обвинения, упрека или человека, который бы от меня отвернулся, в моей жизни не было. Ну, я давно выстроила отношения с людьми и привлекаю в свою жизнь только хороших людей. Я надеюсь, они рады меня видеть в своей жизни. Были пару психов, которые мне писали в личные сообщения или в комментарии, чтобы я там сдохла, чтобы меня посадили, чтобы я вообще, не знаю.
Ко мне пришли хорошие люди, мои друзья, естественно, это моя первая поддержка, моя семья. И несколько людей пришли в мою жизнь меня поддержать. Это блогер Аксинья Гурьянова. Ей огромное спасибо. Это такая мощная личность. И ее поддержка прям была очень сильной. Она организовала даже там сбор средств. Я не поняла, что происходит вообще, почему, что. Но людей хороших больше, людей умных, людей осознанных. Понимающих, что происходит. Да, понимающих, что происходит. И когда я особо не старалась лезть в интернет, не читать, что об этом пишут, мне просто уже даже друзья, кто-то был не в курсе, какие-то дальние знакомые, которые мне скидывали ссылки, говорили: Катя, это ты, что происходит вообще? И я иногда переходила по этим пабликам, которые они мне присылали, скажем, условно, из 100 комментариев 5, кто сказал, что так ей и надо, остальные люди, в принципе. Но если считать такое процентное соотношение, то, в принципе, ясно, что люди в большинстве адекватны. Это радует, конечно, да. Я тоже была рада это услышать. И я надеюсь, что после этого короткого интервью, я надеюсь, что таких людей в вашей жизни еще больше добавится. Да, и вы тоже. Я благодарю вас, Екатерина, за интересную беседу. Может быть, еще хотите что-то добавить для зрителей, так сказать? Напоследок, у меня все вопросы, все, что я хотела спросить у вас. Ой, даже не знаю. Напутствие, какие-то слова напутствия, возможно, у вас есть вот после той истории, которая с вами произошла. Возможно, дадите какой-то совет людям, да, которые, может быть, также ходят, снимают видео, которые в порыве каком-то эмоциональном, да, хотят рассказать людям правду, но чтобы с ними все-таки не произошла подобная ситуация, как с вами. Наверное, предостеречь особо я не могу, потому что никогда не знаешь, где подстелить соломки. Да? Любая ситуация может быть обернуться для человека непонятным образом. Наше государство способно, да, придумать всякие интересные казусы. Но я хочу сказать, чтобы люди не боялись в первую очередь, но думали и проверяли. Даже если какая-то информация кажется супердостоверной, перепроверь 10 раз. Но поддерживать друг друга надо, нужно снимать, нужно говорить. И я очень тоже благодарна людям, которых я смотрю, которые снимают эти ролики. И реально только объединение людей сейчас способно как-то перевернуть силы в другую сторону, я надеюсь. Потому что мы все от этого устали. Это такой обмен энергиями, я считаю, происходит, когда ты понимаешь, что вокруг есть такие же люди, твои единомышленники, это очень поддерживает эмоционально. И в любом случае, что бы ни произошло, все переживается. Если какое-то событие с тобой случилось, значит, у тебя есть силы его пережить. Понятно. Думаешь, все плохо, но большие картины смотрят издалека, еще говорится, да, непонятно, что случится потом. Дай Бог застать на своем веку положительные стороны моего дела. Посмотрим. Все равно я поборюсь, все равно я не понимаю, в чем я должна признаться. И, честно, это очень эмоционально тяжело, скажем, когда на тебя такое давление, что признайся, в чем признаться. Получается, ты должен соврать. Да. Вы молодец, Екатерина, да. Я благодарю вас за такую стойкую жизненную позицию. Это действительно ценно, да. И желаю вам пройти все-таки через эти испытания достойно, и чтобы все действительно закончилось хорошо, и чтобы вас действительно оправдали. Спасибо большое, Ань. Главное, чтобы все мы были здоровы, и главное, эмоционально здоровы. Согласна. И духовно тоже. Спасибо большое, спасибо, что кто нас посмотрит. Пишите.
Я благодарю всех за внимание, благодарю Екатерину за откровенность, за такой подробный, интересный рассказ. Если у кого-то будут вопросы, пишите, пожалуйста, задавайте в комментариях. С позволения Екатерины я оставлю какие-то контакты в описании, если она посчитает нужным, и вы сможете задать вопрос непосредственно ей. И обязательно ставьте лайки, делайте репосты, распространяйте данную информацию в сетях. И я еще раз всех благодарю. Всем до новых встреч, друзья. Пока-пока. Пока.